как вы поняли по названию этого ролика, по названию этого ролика вы поняли то, что это видео вторая часть, как я буду всем мешать играть в Chicken Gun. Надеюсь, на меня не пойдут жалобы. Это подпишись, поставь лайк. У меня всего лишь 6 подписчиков. Давайте хотя бы набьем 100. Давайте набьем 105 подписчиков. Мне будет приятно, а вам не сложно. И поставьте лайк. А лайки можете не ставить. Просто подпишитесь, пожалуйста. Опять этот режим выбираем. И делаем то наше грязное дело. Загрузились. Куда я попал? На нафиг. А потом он меня будет кикать. А тут нельзя что-то сделать. Блин, тут нельзя ничего сделать такого. Ну ладно, меню. Опять перезаходим. Тут нет домов, которых можно разрушить. А вы знаете как? Не любят, когда их дома разрушают у каких-то там чубриков. Надеюсь, что тут будут хотя бы дома. Если я не найду за ролик хотя бы одного дома, уже считаете, дом есть. Мне помогают. Петушок. И буду... у меня же пофиг. Я же бессмертный. Вот что реально не бессмертные, так это дома. Мы дом разрушили. Давайте полетим наверх. Может быть, там что увидим. Ничего. Спускаемся вниз. Бомбардировка. Кто вы и тот гей. Я задал, потому что он тупой. Мне похуй, кто я гей или не гей. Уже не важно. Опять это быбрик. Кот Рискас Бати. О, моя собачка! Теперь ждите это все ролик. Давайте на кого-то натроим. Я улетаю теперь. Я своего песика кому-то отдал. Давайте не только будем мешать. Вот, раскидываем, мы будем еще мешать мобами. Вот это вот челика исполнил.
Решаемся в игрока в ЧГ. Самое веселое, то, что я мог видеть. А как поведут все? Амир. Амир. Я твой домик уничтожу. Я ваши дома буду уничтожать. Амир. Амир. Он что, боится монстров? Чего? Ну я маяк просто так раздолбачу. Почему бы и нет? Просто так раздолбать. Просто так раздолбать маяк. Ох, его закрытый вход и выход. Вот нафига. Так, а нужен как... Так. Нет, не тот чем. Я знаю, где дом чей-то. Опа-на. Ну, это Леха, это жертва. Выкидываем диван. Выкидываем стиралку. Кстати, если на этом ролике наберется... Давайте, пускай будет 20 лайков, я выпущу 3-ю часть. Боже. Я хотя не 20, давайте 4. Больше 4 лайков наберем. Я выпущу 3-ю часть. Чтобы вас хозяин этого дома не увидел. Пока холодильник. Надо найти еще домов. А меня не за... Отстреляли, отстреляли. Походу там есть дом какой-то. Давайте так посмотрим. Так, сейчас будет последний дом. Я перехожу на следующий сервак. Блин, тут нету дома. И... Есть дома. О, да, кому я только зашел. Где я мог только ждать тут разрушен дом. Разрушаем тут просто все нафиг. А тут дверь выламываем, она мне не нравится. Это никакая квартира. Это просто рай. 2,
Два дома. Я еще, по-моему, там какой-то дом видел. О, да, мне повезло дико. Мне повезло дико. Тут много домов. В одном. Много квартир в одном. Просто, знаете, кому-то запрыгивает в окно какой-то чел. И начинает у них все выбрасывать. В окно опять залетел. Начну выбрасывать. Знаете, как я дико сейчас могу ржать. Просто офигеете. Я просто ржу сейчас как конь про себя. Чего не могли ждать? И что, на крыше? Мама. Мама. Зачем мама пришла? Я тут пока ищу. Тут кое-что. Понятно, все тут. Выкидываем туда мангал. Берем эти книги. Эту книгу. Полку. И кидаем. Я знаю. Я хочу отдыхать, а не читать. Давайте разрушим еще кому-то. Ты. Блин, тут нечего пока что разрушить. Этот ролик уже идет долго, чем прошлый, первая часть. Кто ожидал, что в такой дом я приду? Кто ожидал? Кто мог ожидать? Беги, свобода! А, нет, свобода. Ха-ха-ха.